для подготовки вот Еврогородка, подготовки Европарада. И честно скажу, вот сейчас и первый заместитель головы обла администрации Вячеслав Семенович Белый направил благодарность Александру Евгеньевичу Ходосовцеву. Нам направили благодарность под Высоцкий Валентин Генрихович. Ну и вам подписала письмо обла администрация с благодарностью. Да, за ту огромную работу было это. Значит, я буду тогда называть Валентина Леонидовна вручать. Хорошо? Любовь вот просто сделали, городок сделали, иностранные гости. И заявили о себе. Да, и такая европейская форма ваша. Обстановка да, такая, а такая, а ну, какой парад сделали да. шикарный, а да. байкеры какие ну, шли. Парад ну, это был вообще звонят, ну. Что-то у вас там происходит. Что было? Университет. Нет, огромное спасибо. Я думаю, что Александр Евгеньевич после этого еще свою благодарность может быть занесением. Вот, куда нужно сделает. Мир, где кружится снег шальной, Где моря грозят крутой волной, Где по долгу добрую ждем порой мы весь. Чтобы было легче в трудный час, Очень нужно каждому из нас, Очень нужно каждому Счастья вам, счастье в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив. где ветрам покоя нет, где бывает облачный рассвет, где в дороге дальней нам часто снится дом. Нужно и в грозу, и в снегопад, чтобы чей-то очень добрый взгляд, чей-то очень добрый.